Второй вопрос у заявления общественного совета. Очевидно, с общественно-политической ситуацией в стране Киеве. Уважаемые члены общественного совета. Уважаемые члены общественного совета. Вправление поступали от наших коллег звонки по поводу... Реакция общественного совета на те события, которые проходят в Киеве с 19 января этого года. Мы все видим, что происходит. Реакция общественности, реакция наших местных органов власти, и не только наших, но и Всеукраинского конгресса органов местной власти совершенно однозначно. Они категорически против нагнетания напряженности, категорически против насилия фактической войны, которая развернута в центре нашей столицы. Поэтому правление обсудило этот вопрос и подготовило проект следующего заявления Общественного совета о политической ситуации в стране и событиях, происходящих в Киеве с 19 января. 2014 года. С чувством большой тревоги и возмущения наблюдали мы, жители Восточной Украины, представители общественных организаций Харьковщины, за очередной эскалацией политического противостояния в Киеве с 19 января 2014 года. Жизнь еще раз подтвердила, что экстремисты не признавали и не признают конституционное право каждого гражданина на свободное волеизъявление, что они находятся вне правового поля демократического государства и готовы, используя методы насилия и провокации, поставить страну на грань гражданской войны, на грань распада государства. Жизнь еще раз подтвердила своевременность и необходимость принятия Верховной Рады Украины антиэкстремистских законов, направленных на защиту прав и свобод граждан страны. Действия радикально настроенных участников Майдана вызывают законное осуждение со стороны демократической общественности страны. Процесс построения Европейского государства в Украине требует консолидации усилий всего общества, соблюдения законности и порядка, толерантности и уважения к различным политическим взглядам граждан Украины. Мы уверены, что экстремистские действия никогда не находили и не найдут поддержки среди широких слоев населения страны, среди общественности Харьков. Общество должно осознать, что только соблюдение законов страны, направленных на консолидацию всех слоев населения, ради сохранения единства государства и общества, является единственным путем выхода из острейшего политического кризиса. Опыт истории показывает, что только компромисс и мирные формы политического регулирования могут вывести Украину из сложившейся ситуации. Мы, представители общественности Харьковской области, считаем необходимым наведение конституционного порядка в Киеве, столице нашей страны, и принятие всех необходимых мер по выполнению норм законов, принятых Верховной Радой Украины 16 января этого года. Мы призываем оппозицию, представителей парламентского большинства, президента Украины, депутата Верховной Рады Украины осознать свою ответственность за национальную безопасность страны и в кратчайшие сроки найти демократические способы выхода из политического противостояния. Общественный совет поддерживает заявление Харьковского областного и городского советов и обращается к руководству города и области с требованием и дальше проводить политику согласия и единства действий, сохранения порядка, дисциплины и стабильной работы всех трудовых коллективов нашей области. Вот такое заявление подготовило управление общественного совета, и мы обращаемся к вам с просьбой проголосовать за это. Я считаю, что мы, как организация, которая представляет 120 общественных организаций, должны четко, ясно, последовательно заявить И о своей позиции. ...будет Ой, вот, вот, вот просто подержать, вот просто держать. Я вызовут, когда... когда... Подождите. Ну, Подождите. Ну, во-первых, Владимир Владимирович, спасибо. Записалось два человека на выступление. Это Анатолий Иванович Винник. Так, обще, общественность начала активничать по второму вопросу. Есть желающие выступить. Это Марк Зубов и Нисан Ракман, председатель антифашистского комитета и член Союза журналистов управления. Вячеслав Золочевский. В порядке очереди. Александр. В порядке очереди, надеюсь. Второй. Винник Анатолий Иванович. Пожалуйста. Уважаемые друзья, я с удовольствием воспринял предложение обсудить этот вопрос, который очень и очень злободневный, и он касается не только нас присутствующих здесь в этом зале, он касается наших родных, наших близких, он касается всех жителей Украины. Я председатель областной организации «Союз Мага Украины. Я был в том числе инициатором и организатором нескольких протестных акций не только в городе, городе Харькове и в городе Киеве. Мы, вы знаете, я вспомню 2011 год, в все, значит, были так горячо Настроены, отстаивали свои права, и отстаиваем и сейчас их, мы встречались с правоохранительными органами. К сожалению, у нас тоже было экстремально, несколько экстремально настроенных людей, вы видели, сломали и заборы ограждения возле Верховного, Верховного Совета. Но у нас никогда не было столкновения с правоохранительными органами, не было никаких недоразумений, нас всегда выслушивали. И, в общем-то, протестные настроения, которые есть сейчас в нас в стране. Значит, они тоже понятны, и я понимаю, значит, каждый из нас имеет свою точку зрения и должен ее отстаивать. Но мы должны отстаивать цивилизованно, в рамках действующей Конституции и действующих законов. И они путем силового давления. И э, меня коробит, когда три оппозиционных лидера выступают от всей Украины. Вы, я вчера я депутат областного совета, я вчера на сессии областного совета выступал, я говорю, но есть такой срез участников э, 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 Майдана этих протестных акций. На 80% это ли выходцы из Западной Украины, или э, те жители города Киева, которые недавно, их родственники еще остались в Западной Украине, которые после окончания учебы и так далее остались там. Но почему несколько десятков, даже тысяч, от этих вот участников Майдана, на который ссылается оппозиция, говорят, что это весь народ Украины. А вчера сто тысяч наших хакочанцев граждан, которые были на площади, которые, значит, отстаивали, защищали наши демократические завоевания, депутаты областного совета, которые единогласно, практически вчера проголосовали, поддержали это требование. Мы разве не народ Украины? Разве не народ Украины? Я скажу. У нас очень хрупкое такое, ну, было, значит, единение нашей организации. А здесь Марина Константиновна сидит. Она вспоминает, когда мы ездили в Западную Украину, встречались со своими коллегами. Как мы вместе песни пели и так далее. И вот политики, это те три горы политиков, сейчас берут нас, сталкивают Украину, значит, Западную и Восточную Украину, в сталкивают. Не нужно нам это. Да. Есть противоречия, эти противоречия нужно решать. Но их надо, надо решать в рамках Конституции, в рамках закона. И не надо специально вызывать на провокацию наших провокационных органов. Говорят, нет, пока было еще выступление одной корреспондентки, я не помню, или один плюс один канал, когда она говорит, вот силовики, значит, Беркут стоит там, а вот они стучат с щитами, она даже не вписалась в то, что говорит, они считают стучать с щитами, а народ, а народ стучит, бьет в эти самые, по этим железкам, по бочкам и так далее. То получается, силовики, а, но они не народ Украины. 18-летние, 20-летние э, хлопцы, которые пошли значит, на службу, которых призвало государство, которые приняли присягу и должны Поэтому Вы поняли, вы против Майдана, значит, поэтому я за Майдан, но, но Майдан должен быть мирным. Я против того, чтобы Наши карькан, когда ехали, ехали туда на, значит, на мирную акцию, повытаскивали с автобуса, и поэтому я разговаривал с, этим, с этими свидетелями и взяли их, значит, пытались держать в своей парке, иначе мы вас живьем сожрем. Да. Я на эту тему мог, мог бы долго говорить, но я понимаю, так что тут уговаривать не, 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 некого. Почему? Потому что большинство, ну я понимаю, что 2-3 человека найдут, которые найдутся, которые носят партийные, партийные билеты или свободы, или, или бьют, там и так далее. Ради Бога. Я скажу, у нас в организации тоже есть разные значит, эти самые значит, симпатии другие, российским силам. Но что касается наших социальных э, э, прав чернобыльских, мы, мы все вместе. А то, я думаю, и в данной ситуации мы все, какой бы мы партии не принадлежали, мы должны сказать, что стоп насилию, стоп силовому решению вопроса, мы должны потребовать, чтобы все силы застолкали оборот и снять это напряжение. Я вот за, за это хочу.